Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут? Анатолий Павлович. Фамилия. Дяченко Анатолий Павлович. Ага. Откуда вы приехали? С Днепропетровской. Днепропетровской области, uh -huh. Соленая. Uh -huh. И какой диагноз Воспаление uh -huh. правой стороны легких. Давно лечились с Павлович? Значит, они как сказали? Я лечился, лечился, у меня кашель все время. Берет и берет, понимаете? Они легкие эту пленку проверил, ну, легкие. Угу. Сказали хорошо. Угу. Ну, хорошо, хорошо, а кашель то кашель ну, да. и крепкий кашель, понимаете, как, что делать дальше? Я еду у Мечникова, угу. у Центральную больницу, плачу 650 рублей. Вот. Значит, прошел все вот это вот, угу. и 85 рублей за легкие. Это диагностика. Так точно. Ну, в этот... Как называется это? Томография. Флюрография, рентген. Рентген. А, вот. а и что вы думаете? А мне врач выходит, ну, молодой парень, скажет, у вас начинающее воспаление легких. А я понимаю, как это вы начинаете, или как это можно правильно сказать. Понимаете? Он пишет тут. А в соленому сказали все хорошо. В соленому сказали все хорошо. То есть время идет, вы болеете, лечение никакого. Да, нет. направления не дают у, -у, -у центра, у город. Uh -huh. Понимаете? Я, значит, там, ох, фамилия я забыл, Геннадий Борисович, он сам дал направление. Uh -huh. Я уже его так попросил, это терапевт, вот он сам дал uh -huh. И, до пульмонолога. Uh -huh. Я приехал туда, вот зашел сюда, туда, значит, все, что вы думаете. Тогда угу. Ну и сразу написали там по кабинетам, все сюда-туда прошел я. Потом меня посылают э, в четвертую западную больницу. Прихожу я туда. Ну это, я не знаю, как сказать, люди добрые. Если ты врач, натуральный ты врач, то я должен кончаться, а ты должен сказать, мы тебе поддержим. Мы тебе поможем. Во-вот, ведь красный крест, да? да. Или я, может, неправильно <связать> укажу Клятва, во, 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 понимаете? А он тут тык-тык, будем резать правую сторону. А я говорю, а ты ее вставлял? <связать> я так и говорю, честное слово. Я говорю, ты вставлял. Вот, а потом трошки так это погрубже. Он начал потом на вы. Мы будем за вами дивиться. Я говорю, не надо за мной дивиться. Я, говорю, а, а притом доцент. Я говорю, ты, наверное, за купил эту бумажку. И теперь ты фигурируешь эти. То есть то вам, если... вам предлагали лечь в больницу, да? Мне сразу сказал резать. Угу. А когда я сказал, он потом мы будем вас лечить. Наблю... Я говорю, не надо, я не хочу. Угу. Ты сразу, что ты не сказал, сразу такое приятное слово, что мы поддержим. Ну, да. А то сразу резать. Резать легко и свободно. Да, самое простое. Да, а как восстановить человека? Uh -huh. А тут я приехал до дома. До... Не знаю. Я пил, в общем, березовый дегать я пил, потом вот это, а ло я пил, потом женскую мочу я пил. Ну, я вам говорю то, что оно есть. Uh -huh. Ну, когда я приехал до дома, тут Ольга Ивановна дячук с этой газеткой. Сразу раз мы приехали, сразу сюда приехали. Mm -hmm. Приехали сюда. Это в каком вот. году вы начали принимать? В том году. Mm -hmm. Отца я его не видал. Mm -hmm. Саркисовича. Вот. Мне принял сынишка. Mm -hmm. Мне дуже понравилось. Он посмотрел эти все mm -hmm. бумаги, все, mm -hmm. все документы. Он сказал, все, дедушка, будешь здоров. Mm -hmm. Я сейчас, конечно, сразу как люди добрые, сказать, что сразу сейчас все же оно не выйдет, ну, да. понимаете, ведь я 25 лет в шахте отработал, а, вот он. понимаете, угу. и так что, что я могу сказать? Это какой курс вы сейчас принимаете? Это я буду принимать четвертый, угу. вот, но сейчас мне много легче, угу. и я сейчас, м -м -м. понимаете, угу. вот, и все, и вот и все. Ну я, конечно, благодарен, благодарен и благодарен mm -hmm. Саркис. Каждый как день... и есть трошки. Ну не так надо как... Ну, конечно, нет, понимаете. Тут нельзя. Не... Вы не подумайте, что я кляузничаю. Mm -hmm. Я вот перед вами стою, если оно меня захлебывало, так бывает трошки так другой раз. Mm -hmm. Ну, бывает, что холодно очень нельзя, чем можно, то мороженое трошки здесь, mm -hmm. и, то там трошки... Ну, ну понимаете, что, что там говорить? Что там говорить? Вот и вот и все это дело. Ну я благодарен, я им благодарен. Я, конечно, отца не видал, но сегодня я думаю отца я побачу. Обязательно, однозначно. Вот это такие дела. А к врачам потом приходили после четвертого. Не ходил я. Не, не, меня вызвали. А -а -а. Соленые вызвали. Я пришел. Что вы хотите? Вот. Надо рентген проходить, а потом... Там старушка, ну старая врачиха Петровна, она скажет, нет, вам не надо пока проходить рентген сюда, туда, все. А я говорю, я рентген не собираюсь здесь проходить. Если я буду проходить, то я поеду в город. Вот. Да. И что вы думаете? Значит, все. Потом дали мне направление в 15-ю больницу. Приезжаю я туда. Вот там. Терапевт меня обслухивает, все сюда-туда, значит, вот прохожу э, рентген, прохожу, ну, в общем, прохожу все кабинеты там, вот. Потом, что вы думаете? Они говорят, пиши такую бумагу, я написал, я говорю, нет, я еду до океана. Я все, еду, я у него был, меня лечить, и я хочу, чтобы он меня вылечил. Больше тут никто не вылечит. Я чувствую себя лучше и намного. И что вы думаете, вот, а не расписываюсь, и это самое. Написал я эту бумажку, что я отказываюсь от химии терапии. Я поехал до Гарик Саркисовича и все дела. А что вот это, когда вы были у врачей, Ну, врачи. Это, на Хотели... А я вот, я уже рассказал, а, да, да. Ну что, я вам скажу, шо... снять, я что я не видите... знаю, как сказать правильно. Шо... Может, кто тут будет смеяться. Ну я не, не стесняюсь, а что смеяться? Смеяться не надо смеяться. Здоровые смеются, а больные не надо. Ну, я где-то по 12 раз стал мочиться. А сейчас я уже и забыл, что надо мочиться. Да, ей богу, правда. Вы не подумайте, я же не употребляю вами, конечно, Вот, Не курю 4 года, но не употребляю уже ага. год с лишним. Ага. Так что вот это я уже забыл. Ну, чувствую, ну сразу, сразу, конечно, ага. оно так как мне говорили, так я все делаю, все выполняю. Ага. И я рад и благодарен. Спасибо, вот. Так что, может, я что-нибудь так сказал, вы все меня измените. Спасибо, все мне так было больно, так я был расстроен, вы понимаете, но я уже вас лечил, я уже заканчивал третий курс. Лечения. Вот. И я лечился, и вот вы кажете повар, повар, да. А вы, может, вы, может, я неправильно говорю, вы меня тут извините. Вот, жоп. повар это большой человек. Это повар кушает, приготовит. И у вас, у вас, значит, на этом, я сказать, на диске были и министры Украины, и все. И там, значит, показывают, что Марик Саркисович один раз только консультировался. Да. да, -да. да. А мне легче стало, вы знаете. Вот. Но вы не попали. Вот, ну я там вот я, они считают мошенники там сюда. Я говорю, о, то мне все стало. Но я вот это к вам приезжал, и приезжаю, и буду приезжать. Меня сынишка машет, мне так, спасибо ему. Я дуже благодарен, вот, дуже благодарен. И вот это, я как раз сегодня так попал, что он сообщил, что я приехал у вас.